Вітаю вас в ефірі. Програма Точка зору у нас в гостях депутат Одеської обласної ради, депутат Верховної Ради України 4-го скликання Антон Кісе. Мої вітання вам, Антон Іванович. Здравствуйте. Водночас ви є президент Асоціації болгар України і представляєте Бесарабський край, край, який здавна славився виноградарством, вином. І е, край, який найбільш багатший в національному відношенні, і в цьому, напевно, специфіка цього регіону. Там національний наш край найбільше кількість національності середоточена якраз в Одеської області, а якщо точніше, іменно юг Дєвська області це Бісарабію. І скільки проживає, і які національності мешкають в цьому регіоні? Ну, якщо говорити компактному проживанні, там найбільше кількість молдаванів, болгар, гагаузов, албанцев, селения, староверов, русские поселения. Это компактное проживание. А так, конечно, и титульная нация, не хочу увидеть, украинцев, скажет, забыла. Вот. Интересно, в мире и согласии живут. И хочется делать максимум возможного и невозможного, чтобы вот эта аура добра, благополучия, она была І на багато-багато століття, багато я скажу так. Ну а як почувається? Отак живете в мирі в злагоді, тому що е, останнім часом досить багато говорять про національні машини, про їх підтримку, особливо в процесі, коли е, тривало обговорення мовного закону, якої зрештою ухвалено. Національні меншини, які мешкають у цьому краї, в якій частині потребують допомоги з боку державної, особливо на законодавчому рівні, Знаєте, навіть найголовніше навіть не національних меншин. Проблеми у всіх однакові, У всіх громадян України, що напевно числе... не вистачає коштів. звісно. Сьогодні компактне проживання дуже кількість проживаючих в селах, як как би бы сьогодні. что не говорили, отток молодежи, но тем не менее у нас очень большие села и требуются как нигде рабочие места. Это одна из главных проблем, потому что у нас аграрный край. Мы видим появление новых технологий и, к сожалению, идет массовое сокращение рабочих мест. Сокращение рабочих мест ⁇ это само собой, разумеется, отток уже людей, которые ищут возможность заработать. Это и в областные центры уезжают, и в другие государства, к сожалению. И таким образом нивелируется вот, э, то, что нам передано нашими дедами. И хотелось бы сделать неимоверно важное, в том числе в законодательном плане, с тем, чтобы сохранить этот край. И я вам откровенно скажу, что люди уезжают со своих родных мест нехотя. Ну, насыщение места, очевидно, але Вабыть – аббатии Болгар, румыны, которые живут на территории Бессарабии. Ну, безусловно, каждая. Держава заботится о своей национальной меньшине, которая проживает за, за границей. Вот если говорить о Болгарии, в том числе и в Болгарии, есть специальный комитет, если так можно сказать, государственный, который занимается проблемами болгар, живущих вне Болгарии. Наибольшая диаспора болгар проживает в Украине. Если говорить об Украине, компактное проживание ⁇ это Одесская, Запорожская, Крым, Кировоградская, Николаевская область. И э, в том числе, имея уже опыт работы на государственной службе, в Комитете Верховного Совета по правам человека э, и национальным мишинам, когда я работал в Верховном Совете, э, активно работают программы поддержки зарубежных украинцев. Тут у нас в Украине да, и за кордоном. Конечно, за кордоном. Мы выезжали уже тогда с головой комитета Геннадий Удовенко известная личность, бывший министр иностранных дел Украины в Приднестровье. Я бывал в Румынии, во многих других странах уже с визитами, с тем, чтобы оказать содействие. В том числе и в Болгарии я встречался с украинскими людьми, которые там живут. Українцями і оказували їм ту практичну допомогу, которая може наказати в тому числі государство України. Тобто ви закладали ці підвали недружніх стосунків і допомоги? Безусловно. Угу. А е, в якій частині на державному рівні, от я повертаю знову до цього питання, національні меншини все-таки потребують допомоги. І е, я знаю, що ви були на засіданні Гуманітарної ради при президенту України. Яка зараз нині державна політика щодо підтримки нацменшин? Знаєте, е, я вже. активно занимаясь этой деятельностью на протяжении более 10 лет. И э, практически вот такая нить, связь между администрацией президентом и президентом и представителями национальных меньшин э, была оборвана. Вот как ушел с поста президент Кучма и оборвались вот такие тесные связи. И только сегодня... Вот впервые была гуманитарная рада, на которой рассматривались как раз вопросы национальных меньшин Украины. И все выступающие, которые были заявлены, и все кто, приглашенные, в том числе и я, конечно, активно поддерживали вот такой, такую инициативу. И самая главная проблема закону о национальных меньшин Украины уже 20 лет. Конечно, требуется изменения, требуется дополнение требуется свежая струя. Это, наверное, базовое сегодня задание, которое необходимо реализовать. Это было принято всеми, и я думаю, что он найдет реализацию. Со слов президента будет введены в состав специальная группа людей, которые будут вносить соответствующие предложения, изменения с тем, чтобы принять в новой редакции соответствующий закон. Это первое. Второе. Акцентировали внимание еще на Ассамблею, которая сегодня, Конституционная ассамблея, которая сегодня работает над новой редакцией Конституции Украины, был поднят вопрос, что в том числе и участие представителей национальных меньшин в разработке этого важного документа, потому что там Є статті, які непосредственно касається тих народів, котора сьогодні проживає. інтереси тобто, нацменшин конечно. мають бути Безусловно, відображені в Конституції да. України. А, да. а от І як... более конкретна, чим знаєте, є стаття розпливчата. Необхідно конкретизувати. конкретизувати. так. А от як на державному рівні фінансуються програми нацменшин, то ви відчуваєте в себе на Одещині? Ну, я скажу, что Одесщина была, есть, наверное, будет примером, в том числе в организации работы с национальными меньшинами, в том числе и с финансированием. Это, наверное, единственный регион на протяжении всех времен независимости, Это очень толерантно, эффективно работает в этом направлении. И ныне действующее руководство, областной совет, представителем которого я являюсь, в том числе мы активно работаем. И даже свой пример Одесщины мы предлагали сегодня, в том числе на, на Раде, который проводил президент, с тем, чтобы хороший опыт был реализован в масштабах государства. В масштабах государства на поддержку национальных мишен Украины выделено 5 миллионов гривен. Я не говорю, что это много или мало. Но задавалось несколько вопросов, каким образом используется, кто их использует каковы препоны сегодня. Для того, чтобы провести мероприятие, надо участвовать в Министерстве культуры, проводить соответствующие конкурсы. В общем, это много тех припонов, которые не дают возможность в полном объеме использовать даже эту сумму, которая выделяется. И, конечно, опыт распределения средств среди всех представителей общественных организаций может быть, в общем-то, Прийнято угу. Ну, на Одещині. Ви сказали, як власне в кожному регіоні України є свої проблеми. Це нестача робочих місць. А те, що сьогодні мешканці вашого краю мають можливість отримати паспорт закордонний, румунський, болгарський, це допомагає якось вирішенню соціальних проблем, які переживають люди. Знаєте, ми повинні руководствуватися Конституцією України. Конституція України чітко записано, що ми можемо бути тільки громадянами України. а мы, другие формы не могут быть приняты. Но сегодня, в принципе, огромное количество людей, я бы так назвал, которые получают паспорта других государств, наверное, получают из-за того, что сегодня мы не можем создать им нормальных условий для работы, прежде всего, не можем создать им социальные гарантии. И, конечно, это и побуждает к поиску, знаете, mm -hmm. рыба, где глубже, человек, где лучше mm -hmm. ищет. И вот это основная проблема. Хотя есть другие формы, есть э, для тех, кто работает, э, выдаются специальные документы постоянного проживания, что на период работы он мог э, получать соответствующие документы без э, проблем пересекать границы. Есть много тех форм, которые могут быть э, применены но э, убежден, что сегодня, если говорить о нашем крае, э, наш народ любит свой край в целом, как каждый украинец любит свою державу. Э, мы должны э, решать вопросы рабочих мест. Было буквально несколько лет назад вынесено, в том числе руководством страны, о э, принятии на законодательном уровне территории приоритетного развития. Вот взять Бессарабию. В качестве эксперимента и дать возможность, гарантии на уровне закона принять, соответствующие дать преференции по развитию сельского хозяйства, дать на 3-5 на лет и посмотреть, как будет край развиваться. Будут, будет ли отток людей, останутся люди в этих селах. То есть здесь есть уже и наметки по разработанному документу. Но сегодня в пылу вот этих политических страстей, от выборов до выборов, к конкретной работе никто, собственно говоря, не приступает. Если мы не будем экспериментировать, если мы не будем искать, если мы не будем проводить водопроводы в родном крае, не будем газифицировать, не будем... Ну, давайте забродиться... не будем загалом, а вы это делаете, насколько я знаю, потому что Одещина и, в частности, Болгарский район, который вы представляете, имеют проблемы с питной водой. Ну, в целом край, знаете, если немножко вы все говорите, историческая родина, история, вот когда переселились наши предки, на эти земли, вот, в том числе албанцы, гагаузы, болгары и другие национальности, когда они осваивали этот край, э, самая большая проблема это степной край, отсутствие воды. И, к сожалению, уже 200 лет эта проблема сохраняется. Сегодня э, водонапорные башни э, строятся, сегодня водопроводы. И сегодня мы понимаем, что рассчитывать на, только на помощь государства, э, ну, это надо. Э, государство обязано. Но, тем не менее, есть реальные возможности, которые, в общем-то, могут быть, могут быть использованы, но они не могут удовлетворять людей в полном объеме. А я к вам говорю, я как теплые. раз говорю, есть сегодня, к счастью, сохранились базовые хозяйства. Что такое базовое хозяйство? Это бывшие колхозы. Просто, общем-то, форма собственности изменена, созданы соответствующие коллективные хозяйства, которые активно принимают участие в заботе со своих людях. Есть сегодня сельская рада, которая аккумулирует эти э, возможности. Есть сегодня э, депутатский корпус. Есть сегодня спонсоры. Если все это э, собрать воедино и как раз вот за буквально полгода провели уже 27 километров водопроводной воды, э, открываем буветы э, для получения очищенной воды. И решаем те вопросы, которые сегодня должны решаться. И у людей нет времени еще дальше. ждать. Потому что если мы не будем о них заботиться, статистику, сегодня массу сел, массу, к сожалению, десятки сел, просто их уже на карте. Конечно, для Украины. того, чтобы мы сохранили эти селы, мы должны что-то делать. И как раз вот сегодня мы над этой задачей работаем. Как это нам удается, это как раз судить моим людям. Чего это я делаю? Потому что я депутат-мажоритарщик как раз Бессарабского края. И, безусловно, у меня есть возможность, у меня есть желание, у меня есть понимание, есть поддержка для реализации вот этих деловых проектов, которые приносят пользу людям. Антон Иванович, а интересно, сбереглись збереглися ті э, славянские виноградники, которые давно, особливо через Союзу, мы знаем, что там наисмачнейший виноград, да, бывали в нашей крае mm -hmm. Я вам скажу, что я сказал «аграрный край», и, наверное, надо сказать маленькую ремарку, не совсем может быть приятно, что сегодня, в общем-то, те урожаи, которые собираются сейчас идет сбор урожая, они не могут удовлетворять. У нас был засушливый сезон, и, в общем-то где-то тяжеловатая была зима, и, конечно, проблемы сегодня с зерновыми. Будем надеяться на подсолнечник и на кукурузу. А что касается винограда, виноград сегодня прекрасный. Вы знаете, что он такой устойчивый, особенно mm -hmm. в нашем крае. И э, сегодня у нас хорошие вины, которые недостаточно, как говорят э, специалисты, раскручены, но по качеству, э, в общем то они, я уверен, не уступают э, ни итальянским, ни французским, ни болгарским ни чем другим винам. И э, э, вот развитие виноградарства, опять же, это как раз же программа государственная программа, которая дала возможность вот такому импульсу, потому что часть денег на приобретение <coughs> саженцев на проведение работ и так далее и так далее это было компенсировано державой когда есть компенсация тогда есть возможность подключаться людям вкладывать дополнительные свои средства и иметь такие прекрасные Результаты. края виноградные и в том числе и сады на территории региона было много військових формирований как сейчас задействована эта инфраструктура Вы знаете очень большая проблема вы настолько осведомлены этой проблемой, что я даже удивляюсь, мне кажется, что вы где-то выходите с нашего края. Но это очень большая проблема. Они очень много говорится. Журналисты мало Очень мало делается. Конечно, наверное, единственный прогресс, который начат, но сегодня не видно продолжения. Это Болградская дивизия, которая была дислоцирована в городе Болграде, в том числе ее подразделения находились и э, веселый кут Арцизского района, другая часть находилась, в том числе и Березино этого, Тарутинского района. К сожалению, сегодня эти городки пусты, э, они переданы на баланс местных советов. Э, они не имеют определенного экономического интереса, они могут быть. Только, знаете, кому-то подарено, зачастую разворовывается. В этом вопросе у нас нет государственной политики, нет вот такой твердой руки, которая могла бы разрешить этой ситуации, к сожалению. Единственный такой прогресс, я бы сказал, это э, дислокация уже подразделений, там около 200 человек находится уже военных э, в Болграде. Вы представляете, какая протяженность границы у нас э, только появилась э, воинская часть два года назад на протяжении последних лет ни одного солдата там не было. Вот только эти райотделы милиции. Так шутят в нашей крае, говорят, что уже соседние державы могут в захватить. Это и, понятно шутка. И об этом центр может узнать через неделю. Но сегодня есть в этом направлении подвижки. Сегодня в том числе будет дислокация батальона милиции. в Я думаю, що це дуже верная і правильна політика руководства держави, в тому числі і депутатського корпусу обласного совета і обласної власті. Антон Иванович, Одещина має хороший потенціал, саме в аграрній сфері, ви про це сказали плюси маєте і в транспортному відношенні. О, звісно, Безусловно, но вы знаете, вот с портами сегодня очень большая проблема. Я не знаю, поможет ли закон, который принят о а портах. Про порты. Да, я не знаю, что это поможет здесь дискуссия не одного часа, но очень бы хотелось, чтобы наши порты килийские. Я не говорю об Одесске, Хиличевске, Южном портах. Учитывая, что у меня в общем -то, вид деятельности в бизнесе тоже связан в каком-то плане с портами, работой, совместной работой, очень хотелось бы оживить. Потому что один порт Галац, он затмил всю Украину, все порты. Я думаю, що у нас достаточно самолюблення, достаточно так, ресурсу, такого людського такого, професіоналізму для того, щоб ми ісправили е, положення. І є можливості потенціал у сільського туризму регіону. Тому якщо взяти до уваги, що у вас є цілі села, скажімо болгарські, це свої рідні музеї, є людям, що показати, над цим треба працювати. Звісно, це одна із форм привлечення людей і грошей. И сегодня эта форма развивается. Сегодня у нас есть очень замечательные места. Вот Вилкова, у нас хорошее села новоселок, Саратский район, где можно ознакомиться с культурой Молдаван где мы можем ознакомиться с культурой с село Заря, того же Саратского, да. мы можем Что? уникальное село огородное Болгарского района с уникальным музеем историческим, мы можем посетить село Жовтневое, албанская культура, мы можем посетить ряд сел, ряд просто сел русских староверы с уникальной тоже традицией культуры, рыболовства. То есть э, агагоуские села которые ну дмитрка александровка э, александр это, да, это не нельзя передать и mm -hmm. скажу что э, на чем держится бесарабия на культуре на песня на танцах на традициях на обычаях На родному і на державному мові. дякую. Я вам бажаю, що вас склалося підтримати цю чудову е е культуру традиції тих народів, які мешкають в Бесарабії. Ми поддержимо 100% і нас люди піддержать. І я бажаю вам успіхів у цьому. А нашим додам хочу нагадати, що гостем програми Точка зору був Антон Кісе, депутат Одеської обласної ради, депутат Верховної Ради четвертого скликання, президент Асоціації Болгар України. Всього найкращого. що залишайтесь на парламентському, ми робимо політику зрозумілою.